У Размамбетова Индира, Николай Гумилев, театр. Все мы святые и воры, из алтаря и острога. Все мы смешные актеры в театре Господа Бога. Бог восседает на троне, смотрит, смеясь на подмостки. Звезды на пышном хитоне, позолоченные блестки. Так хорошо и привольно в ложе предвечного света Дева Мария довольна, смотрит, склоняясь в либретто. Гамлет? Он должен быть бледным. Каин? Тот должен быть грубым. Зрители внемлют победным, солнечным, ангельским трубам. Бог, наклонясь, наблюдает. К пьесе он полон участия. Жаль, если Каин рыдает, а Гамлет изведает счастье. Так не должно быть по плану, чтобы блюсти упущение боли глухому титану, верил он в ход представления. Боль вознеслась горою, хитрой раскинулась сетью, всех утомленных игрою хлещет кровавую плетью. Множатся пытки и казни, и возрастает тревога, что, коль не кончится праздник, в театре Господа Бога.